Скажите, пожалуйста, песня «Свидание с Москвой», она должна, уже была заложена в, ну, так называемый заказ? Или это как-то у вас спонтанно родилось, потом эта песня вошла в фильм? Это я Игорю Григорьевичу показал музыку, и потом она появилась, потому что ему понравилась музыка. Так было ведь. Да. Она не была задумана вначале, скажем, как все начиная с любви, она была задумана сначала, потому что там, когда они по Севастополю едут, там все это. А это получилось вот как раз уже и от, исходя от ощущений режиссера. И тогда я поискал, это была самостоятельная музыка, которую потом я приобщил уже к стихам, которые мы заказали отдельно, и она прозвучала очень хорошо. И слава богу, что она прозвучала, но больше как-то мы не... Неудачное время, как раз вот это вот, когда началась вся эта... перетасовка ценностей, и не попали в хорошее время. И сейчас она попала как раз в эту струю грязной нашей ситуации, и не поется. Не только это, и все остальное не поется. А жалко, это хорошая песня о Москве. А вы хотели бы сейчас прийти на свидание с Москвой? Вернее, чтобы это свидание стояло прямо здесь у вас, на ваших глазах. Ну, я с удовольствием, потому что я сижу в четырех стенах, поэтому я с удовольствием выйду на просторы Москвы. Знаете, кто вам в этом поможет? Вы уже догадались? Ну, я не знаю, сейчас посмотрим, что вы там придумали. Мы придумали, это вы придумали. Свидание с Москвой. Надежда Чепрага, Леонид Серебренников. Прошу вас. Прошу. Ну что, вспомним молодость. Это 85-й год. Да. Замечательная была, да, песня года, песня 85, эта песня была номинирована. Ух тогда. Ты, как недавно. Вот видите, вы даже не помните. Как недавно совсем. А где да мост? Только. Мост где? Мост. Вчера. На мосту, в тишине над Москвою рекою, я тебе назначаю свидание с Москвою. Как себя мы не знаем ее и не знаем, как любовь бесконечна она дорога. В этот час добрый город наш отдан влюбленным, и для нас светят звезды над миром огромным. Бьют часы, а мы времени не замечаем. И Москва, словно наши сердца, молода. И это нам час свидания, Москва. Свидание с Москвой, песни любви. Браво! Браво! Блистательно! Прошу вас, прошу к столу, Надежда.